У него была тяжелейшая гипертония. Я потом даже, у меня был ролик про ночную гипертонию, я там даже вставил комментарий Дарьи Дмитриевны. Вот, у меня был пациент с тяжелейшей гипертонией, никакие препараты, там 5-6 препаратов вообще не справлялись. Жена жалуется, что храпит, дыхание останавливается. Я направляю Дарье Дмитриевне, она выявляет тяжелейшее апноэ, лечит, СИПАП-терапия, и все отлично, все супер. Это первый пример. А второй пример, вот как раз печальный для меня пример, что человек в итоге не доехал до сомнолога. Это тяжелейшие пароксизмы фибрилляции предсердия, тяжелейшая, значит, сердечная недостаточность, человек до туалета без одышки с кровати встать не может. И на фоне тяжелого апноэ все пациенты по палате жалуются, что он там полночи не дышит.